Итак, друзья, в поисках стука в подвеске на одном из автосервисов мне сказали, что нужно менять и амортизаторы уже, наверное, и опорные подшипники. Вот. И, возможно, там даже рулевые тяги. Причем сказали, что, скорее всего, надо будет менять вместе с рейкой, потому что они не откручиваются, обламываются. Ну, не в этом суть. Закупился я всем, собрался менять. Купил новые амортизаторы, подшипники опорные, новые втулки стабилизатора. И при демонтаже обнаружил я вот такую вещь. Сколько бы вы раз втулки стабилизатора, амортизаторы или все, что спереди, сколько раз вы не меняете, если вот здесь у вас раздолбанные посадочные отверстия, то ничего не поможет, подвеска будет стучать. Решается это либо заменой рычагов, вот, но так как рычаги шаровые полгода назад менялись, буквально, может, там 10 тысяч проехали, сайлентблоки тоже новые, рычаги реставрировались, но вот эта вот проблема с большими отверстиями. Вариант остается здесь только наварить шайбу. Сейчас покажу, как это будет выглядеть. Так, вот у нас старая втулка стабилизатора, это верхняя часть. Вот, смотрите. Вот она здесь. Насколько оно раздолбанное уже, вытертое это отверстие. Вот. А я так понимаю, что должно оно садиться, примерно должно быть где-то вот так. То есть я каким образом подобрал шайбу. Шайбу я подобрал так, чтобы вот тут такой бортик, чтобы она туда как бы плотно насаживалась. Вот, в строительном магазине подобрал. Вот оно вот так, грубо говоря, будет. И теперь мы что сделаем? Отвезем к сварщику. И сварщик нам вот так приварит. Варить снизу. Если будете вести специалистам, говорите, чтобы обязательно варили снизу, потому что некоторые варят сверху, и если сверху вам наварят, придется тогда дорабатывать, там, я не знаю, гровером, напильниками. Вот, снизу обварим. Вот оно. А должно быть оно сюда вставляться плотненько. И после этого многие на форумах пишут, что после этого уходят стуки подвески. Поэтому сейчас везем к сварщику, а дальше посмотрим, что получится. Так, ребят, все, наварили шайбы. Вот раз, вот два. Так, с обратной стороны сварщик варил полуавтоматом. По-моему, он мастер, так себе. Можно было, наверное, красивее заварить, но кто был поблизости, тот был. Все, сейчас собираем, ставим и будем пробовать, уйдут ли стуки. Теперь хочу подвести итог, рассказать, какого размера шайбы были выбраны и как мы их устанавливали перед сваркой. Да, в магазине я вот купил разных набор, приехал, примерно подобрал, так, чтобы точно хватило. В итоге подошли шайбы, кажется, М14. Подбол М14. Они вот так вот, она плотно садится на стойку стабилизатора, на вот этот вот бортик садится и в принципе не соскакивает с него нормально. Вот внутри здесь где-то 14,5-15 миллиметров, наружный где-то 27-28 миллиметров. Вот эти вот шайбы мы приварили. И стуки в подвеске ушли. Так, теперь расскажу, как мы их, скажем так, центровали. Для того, чтобы точно определиться, как их приваривать, чтобы получилось по центру. Мы, на самом деле, просто вот снизу рычага вот так вот одевали шайбу, фиксировали это все, закручивали. Перед тем, как, скажем так, чтобы
у нас резьбу полностью там не закручивать, не накручивать, по максимуму вот так поставили все, что были шайбы, одели среднюю втулку. Здесь потом мы вставили вот эту часть в рычаг, снизу подставили вот это и прикрутили. Вот так вот закрутили, чтобы у нас шайба пошевелили плотно. Вот, и потом это все дело прихватили с одной стороны, разобрали, сняли, посмотрели, чтобы плюс-минус в центр попасть. Если надо, где-то подогнули. Вот, где-то, по-моему, даже на этом остался у нас след сварки. Ну, в принципе, не важно. Вот. Все это мы сделали, приварили, краской взбрызнули, собрали. Новые поставили втулки стабилизатора, то есть стойки стабилизатора, ну вот эти вот. Взяли мы Феби, там резьба казалась немного короче, но, по-моему, как раз там 24 миллиметра. Как по мануалу надо затянуть на 24 миллиметра. В общем, поставили Феби, затянули до конца резьбы и проехался, попробовал, все стуки, все пропали. Поэтому перед тем, как лезть в подвеску глобально, что-то там менять, проверьте, пожалуйста, не раздолбаны ли у вас места под стойки стабилизатора. Потому что можно бесконечно менять амортизаторы, шаровые, сайлентблоки. Но если вот эту проблему с раздолбанным отверстием не устранить, стуки у вас не пропадут. Вот. Всем спасибо. Если информация была полезной, ставьте лайки. И до скорых встреч.